Ученые смоделировали новый прогноз перемещения радиации в случае аварии на Запорожской АЭС. Если бы она произошла 4 сентября, то радиоактивное загрязнение коснулось бы юга Украины, в частности Запорожской, Херсонской областей и Крыма. После этого облако радиоактивных примесей пролетело бы на Турции, Греции, Болгарии, Молдовой и Румынии. Об этом свидетельствуют результаты исследования УКР Гидрометроцентра. Украина требует организовать гуманитарный коридор для эвакуации женщин, детей, пожилых людей с территории вокруг Запорожской там на электростанции. Об этом сообщила вице-премьер, министр по реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Ирина Верещук. По словам Ирины Андреевны, Россия официально отказывается предоставлять такие коридоры, но Украина не прекратит попыток помочь своим гражданам уехать в безопасные места.